Вот добрался до крыльчатки, думал сначала, что мотор шумит, вот с этим роликом, но он не шумит. А шумит вот что, видишь? Вот. Вот эту вот штуку надо понять. Видишь, не хочет крутиться. Вибрация. Вот это вот мы поменяли. Теперь мы крутим. Прекрасный звук. Тут вот мы смазали вот сюда вот немножко. И все крутится нормально. Начинаем собирать. Все, закрыли чехлы. И вот при кручении уже никакого звука не было, который раньше исходил вот из этого корпуса.